Что же касается болезни человека? Возьми на вооружение следующее правило. Помоги. Или, по крайней мере, не навреди. Доброе утро, глубоко уважаемые коллеги. Сегодня мы продолжаем наш 3-й сезон программы «Гиппократ». И снова вернемся к такой теме, как кашель. Мы уже говорили и не раз говорили об этой проблеме, но, к сожалению, она остается крайне актуальной и, наверное, будет актуальной еще очень и очень долго. Позволю себе напомнить, что, собственно говоря, такое кашель. Вот есть такое определение, которое дало британское торакальное общество. Это форсированный экспираторный маневр, происходящий обычно при закрытых голосовых связках и сопровождается вот этим характерным таким кашляющим звуком. В принципе, это защитный акт, который позволяет удалить какие-то частицы, слизь из дыхательных путей, если не справляется ресничатый эпителий. Это ответ на раздражение дыхательных путей. При этом мы можем говорить о рефлекторном кашле, когда попадают вот эти какие-то частицы раздражающие, находятся в дыхательных путях. Ну и есть произвольный кашель, который контролируется сознанием, может спровоцирован быть самим человеком и, в принципе, остановить его может человек тоже по своему желанию. Кашель – это физиологический рефлекс, мы уже говорили. Но он сложный рефлекс, в котором задействованы кашлевые рецепторы, эфферентные, эфферентные волокна. И мы, когда говорим о вот этой дуге кашля, мы начинаем с кашлевых рецепторов. Мы выделяем ирритантные, да, вот эти быстро адаптирующиеся рецепторы. Это чувствительные миелинизированные вагусные окончания вагусных афферентных волокон, и они локализуются между эпителиальными клетками, прежде всего, конечно, воздухоносных путей. И различные механические, химические факторы, табачный дым, климатические факторы, вот этот холодный или очень сухой воздух, активируют эти рецепторы. Они также активируются при наличии застойных явлений в легких. Это левожелудочковая недостаточность. Ну и, естественно, при бронхообструктивном синдроме. Выделяют еще медленно адаптирующиеся рецепторы. Это те рецепторы, которые находятся в гладких мышцах бронхов. Они локализованы в эпителии воздухоносных путей. И тоже активация их происходит при бронхоспазме, застойных явлениях, при тромбоэмболии легочной артерии. Выделяют ноцитиаторы. Они входят в состав С-волокон. Да, вот эти тонкие немиелизированные волокна, которые относятся к системе нервуса вагуса. Они локализованы в бронхах, легочной паренхиме, в кровеносных сосудах. Стимулируются различными химическими веществами, медиаторами, гипертоническими солевыми растворами. Да, вот когда нам нужно получить мокроту у пациента с непродуктивным кашлем, мы пробуем ингаляции теплым гипертоническим раствором. Очень часто мы получаем какое-то количество мокроты. Ну и воспалительные медиаторы тоже активируют эти рецепторы. Вот кашлевые рецепторы располагаются практически, вот видите, здесь по всем воздухоносным путям, диафрагмальный нерв, вагусный, они связаны с центром кашлевым в продолговатом мозге. При этом, когда мы говорим о кашлевых рецепторах, они, которые располагаются, скажем, в бронхиальном дереве, большая часть этих рецепторов
расположена в крупных и средних калибра бронхах. А вот бронхиола, альвеола, там очень мало или отсутствуют кашлевые рецепторы. И поэтому, когда патологический какой-то процесс начинается вот в периферии легочной ткани, у пациента появляется одышка прогрессирующая, а кашля может и не быть. Кашель повышает ирритацию, а ирритация ведет к повышению кашля. Вот это доктор Юдсон сказал еще в 1908 году. На кашель может быть такой гиперчувствительный, гипераллергический ответ, который индуцирует ирритацию, воспаление, происходит ремоделирование ткани, повышение чувствительности кашлевых рецепторов как периферических, так и центральной нервной системе. Кроме того, существует такое понятие, как кашлевой порог. У людей существует индивидуальная чувствительность. И вот выраженность кашля зависит от этого индивидуального порога возбудимости. При этом он может меняться у одного и того же человека в процессе жизни и даже в различные фазы болезни. Существует, мы выделяем 3 фазы кашля. Инспираторная фаза. Ее начало провоцирует такое кашлевое раздражение, вот какие-то химические вещества, слизь, и появляется такое ощущение зуда в трахее, за грудиной, и за этим ощущением зуда появляется кашель. И во время рефлекторного открытия голосовой щели человек осуществляет такой глубокий форсированный вдох, в котором участвуют инспираторные мышцы. При этом объем вдыхаемого воздуха различный. Он может быть от 50% дыхательного объема до 50% жизненной емкости легких. Длительность этой фазы, вот она на рисунке, это примерно 0,1 секунды, но и может быть более дольше, вот до 2 секунд. Дальше идет такая компрессионная фаза, вот она. Во время этой фазы рефлекторно закрываются верхние дыхательные пути, голосовые связки, голосовая щель. Потом резко сокращаются экспираторные мышцы. А экспираторные мышцы, мы с вами помним, это межреберные мышцы, брюшные мышцы. И фаза характеризуется быстрым повышением внутригрудного и внутрибрюшного давления. И для эффективного откашливания, чтобы вот выделить эти вещества, раздражающие вот эти вещества, какие-то частицы, должно быть повышение внутригрудного давления минимум до 40 мм ртутного столба. И вот когда тонус этих экспираторных мышц недостаточен, или у человека просто дефицит мышечной массы, кашель может быть неэффективен, и он может не удалять вот эти частицы, которые хотел бы освободить неадекватная дренажная функция бронхов, скажем так, при этом происходит. Поэтому, когда вот у таких пациентов, а это больные, которые страдают какими-то нейромышечными заболеваниями, пожилые люди, у них вот этот кашель происходит неэффективно. Экспираторная фаза – это завершающая фаза кашля. Вот она. Здесь уже период компрессии завершен, голосовая щель открывается, перепад давления, и турбулентный поток воздуха резко выходит, выбрасывается из дыхательных путей и увлекает за собой вот это содержимое бронхов, которое надо удалить. И объемная скорость воздушного потока достигает, прошу прощения, достигает примерно 12 литров в секунду, а внутригрудное давление может достигать 300 мл ртутного столба. И вот когда резко так повышается давление, могут быть различные осложнения, вплоть до спонтанного пневмоторакса. Кашель – это одна из самых частых причин, по которой пациенты обращаются к врачам. Вот Европейское респираторное общество
до 30% обращений к врачу общей практики так или иначе связано с кашлем, причем ночное время. Да? Каждый 5-й пациент на амбулаторном приеме тоже жалуется на кашель. ОРВИ сопровождается кашлем. А так как в год, это еще до ковида, да, 45-48 миллионов больных. Сейчас период ковида, только ковидом где-то у нас до 20 тысяч в нашей стране заболевают и ежедневно. И вот около 12 миллионов обращаются, по данным, опять же, Великобритании, за медицинской помощью по поводу ОРВИ, и они все просят, чтобы кашель у них как-то уменьшили. Это неприятное осложнение. Хроническим кашлем. Вообще отдельная проблема. Страдает до 18% населения США и, в общем-то, во всем мире где-то от 11, 12 до 18, иногда 19%. В России было такое исследование, оно проводилось в Рязанской области. И среди взрослого населения жалобы на хронический кашель предъявляли около 15% опрошенных. То есть, в принципе, у нас как во всем мире. И хронический кашель является наиболее частым симптомом различных бронхолегочных заболеваний. И опять же, до трети обращений за медицинской помощью к пульмонологам уже тоже связано с кашлем. Причины кашля. В принципе, как вы видите, заболевание практически любого органа, любой системы может сопровождаться кашлем. Это и респираторные заболевания, это и заболевания сердечно-сосудистой системы, в перикарде тоже есть кашлевые рецепторы, это заболевания желудочно-кишечного тракта, онкологические заболевания, это и психогенный кашель, который может быть как центральным, так и периферическим. Ну и, безусловно, вирусные и бактериальные инфекции. И вот наш любимый коронавирус, который тоже кашель вызывает. Классификация кашля делится на две большие группы. Непродуктивные и продуктивные, при котором выделяется мокрота. При этом продуктивный может быть выделение так называемая мокрота при заболевании лор-органов. Это вот когда, скажем, при ринореи вот эта слизистая отделяемость стекает по задней стенке глотки. И истинная мокрота, да, вот истинно продуктивная, когда мокрота образуется уже в дыхательных путях, в нижних. Это кашель может быть эффективный, когда мокрота хорошо отходит, и эффективно, и неэффективный, когда отсутствует адекватная дренажная функция. Это может быть вязкая мокрота, это вот этот низкий кашлевой порог, выраженная бронхообструкция, недостаточный кашлевой рефлекс, да, и выраженная бронхообструкция. Мы делим кашель по интенсивности, покашливание, легкий, сильный кашель. Здесь кто-то еще выделяет приступообразный. По продолжительности кашлевого акта. Вот здесь эпизодический, кратковременный, приступообразный, постоянный, специфический и неспецифический, когда мы не можем его с чем-то связать. Рефрактерный, который продолжается после лечения. По длительности выделяют острый, кратковременный кашель до 3 недель и хронический, более 8 недель. Кашель от 3 до 8 недель считается подострым или затяжным, постинфекционным. Вот очень часто после респираторных инфекций вот это до 2 месяцев продолжается кашель. Когда мы говорим про острый кашель, он тоже может быть непродуктивный или продуктивный. Продуктивный кашель – это пневмония, это заболевание бронхов, острый бронхит, обострение хобл, обострение хронического бронхита. Непродуктивные – это респираторные вирусные инфекции, какие-то заболевания лор-органов, при тромбоэмболии легочной артерии, при сердечной астме. Да? Но вот если мы говорим об острой левожелудочковой недостаточности, то здесь тоже может отходить такая пенистая розовая мокрота при отеке легких. При аспирации народного тела, при обострении бронхообструктивных заболеваний, это бронхиальная астма, вдыхание каких-то раздражающих веществ, и после инвазивных манипуляций, фибробронхоскопия, ларингоскопия. Самыми частыми причинами острого кашля являются, безусловно, острые вирусные инфекции, это ОРВИ, острый бронхит.
И при этом наблюдается ринорея. И вот это затекание слизистого, отделяемого по задней стенке глотки, гиперемия, отечность слизистой оболочки носа, если мы это будем смотреть, может быть боль в горле, симптомы общего недомогания. Ну и ОРВИ, острый бронхит, обследование – это клинический статус больного, клиническая оценка, ну и при необходимости производятся какие-то лабораторные исследования, рентгенография, КТ грудной клетки. Это по определенным показаниям. Мы еще немножко поговорим про постназальный затек, который является одним из самых частых причин хронического кашля. Но вот симптомы, которые наблюдаются при этом, головная боль, боль в горле при обострении вот каких-то там ринита, и вот эти изменения, зернистость задней стенки глотки, бледность, отечность слизистой оболочки, обострение хронической обструктивной болезни легких. Ну, как правило, это уже существует диагноз КОБУ. Мы можем аускультативно определить вот эти признаки бронхообструкции. Иногда вот эти свистящие дыхания, усиленный такой выдох, он слышен и на расстоянии. У пациентов наблюдается одышка, выдох осуществляется через сжатые губы, в дыхании участвуют дополнительные мышцы. Ну и если мы с вами помним больного вот с приступом бронхообструкции, пациентам легче дышать сидя, и когда они опираются, передний плечевой пояс, руки на что-то опираются. Диагноз бронхообструктивного синдрома ставится достаточно легко клинически. Для подтверждения, определения дифференциальной диагностики степени тяжести проводится определение функции внешнего дыхания, ряд лабораторных исследований, ну и какие-то визуализирующие методы диагностики. Тромбоэмболия легочной артерии. Частые уже достаточно. Вот здесь написано, что более редкие, да, безусловно, более редкие, чем респираторные инфекции. Но, тем не менее, сейчас мы часто уже встречаемся с тромбоэмболией. Кстати, и после ковида вот эти тромботические осложнения тоже могут быть. Да? При тромбоэмболии могут быть боли в грудной клетке, появляется или нарастает одышка, нарушение ритма, тахикардия может быть. Но мы с вами помним, что специфических таких патогномоничных симптомов при тромбоэмболии не бывает. Вот одышка, пожалуй, самый частый симптом, он бывает примерно у 50% пациентов. Но с вами мы еще будем говорить о тромбоэмболии легочной артерии, говорили уже, но повторяю, что мы не должны относиться это как к очень редкому заболеванию. Сейчас частота тромбоэмболических осложнений значительно выросла. Ну и острая сердечная недостаточность. Вот до настоящего времени мы иногда путаем наличие бронхообструкции, пневмонии и острой левожелудочковой недостаточности или декомпенсации хронической сердечной недостаточности. И там может быть одышка, но вот наличие такой выраженной бронхообструкции не характерно, хотя небольшое количество сухих хрипов все-таки может выслушиваться на выдохе. Это связано с отеком слизистой бронхов. При левожелудочковой недостаточности мы выслушиваем мелкопузырчатые незвонкие хрипы в нижних отделах легких, а при уже сердечной астме появляются средние крупнопузырчатые хрипы над всей поверхностью легких. Но бывают другие проявления хронической сердечной недостаточности в виде периферических отеков, гепатомегалии. И помогают нам, кроме клинической оценки, это инструментальные методы диагностики, это ЭКГ, эхокардиография и определение, скажем, мозгового натриуретического пептида. Но вообще-то, когда появляется кашель, вот это такая клиническая картина, как резко нарастающая одышка, клинические проявления, вот эти мелкопузырчатые влажные хрипы, то, конечно, надо решать вопрос о госпитализации больного. Когда мы говорим о подостром кашле, он тоже может быть непродуктивный и продуктивный. Непродуктивный – это затяжной кашель, который бывает в постинфекционном периоде. Заболевания лор-органов, привиты, ну и продуктивный кашель, как правило, это при хронических заболеваниях легких.
Хронический кашель. Непродуктивный и продуктивный. Непродуктивный, это мы уже говорили, заболевание лор-органов, это заболевание желудочно-кишечного тракта, и гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь – самая частая причина вот этого непродуктивного кашля. Заболевания сердечно-сосудистой системы. Мы уже говорили, что застойные явления в легких могут провоцировать кашель, и перикардит тоже может вызывать. Интерстициальные заболевания легких. Выделяют невротический, такой психогенный кашель. Объемные процессы в средостении. Это лимфопролиферативные заболевания, это опухоли, саркоидоз, другие заболевания соединительной ткани, такие как синдром Шогрена, системная склеродермия. И мы не должны забывать еще об одной причине хронического кашля – это прием лекарственных препаратов. Чаще всего это ингибиторы АПФ. Примерно треть пациентов, принимающих ингибиторы АПФ, жалуются на кашель. Сортаны редко, это до 2-5% пациентов, но могут жаловаться. Это может быть прием амиодарона, тоже редко, метотрексата, нитрофуранов, сульфасилазина, препаратов золота. То есть достаточно большое количество лекарственных препаратов может провоцировать кашель. Ну и продуктивный кашель – это хронический обструктивный бронхит. Хронический бронхит не обструктивный – это бронхиальная астма. После приступа бронхиальной астмы наблюдается отхождение мокроты, освобождаются, дренируются дыхательные пути, больным становится значительно легче. Бронхоэктатическая болезнь, муковисцидоз, злокачественные заболевания, абсцесс легкого, туберкулез – это все те ситуации, которые могут быть связаны с хроническим кашлем и отделением мокроты. Но вообще-то, как острый кашель, подострый кашель переходит в хронический, как видите, вот такой особенной границы между этими тремя состояниями нет. Какой предлагается диагностический алгоритм при хроническом кашле? На первом этапе выяснить продолжительность, характеристики кашля, провоцирующие факторы. Выполняется сбор анамнеза с упором на перенесенные заболевания. И мы особенно прицельно спрашиваем пациентов о каких-то эпизодах респираторных инфекций, предшествующие 2-3 месяца. Лекарственный анамнез надо не забыть собрать. Ну, обычный физикальный осмотр, клинико-инструментальное обследование. И мы должны постараться оценить общее состояние пациентов и определить наличие, очень важно выделить, каких-то красных флагов, жизни угрожающих симптомов, которые требуют неотложного купирования, госпитализации больных. На втором этапе уже проводится какое-то прицельное дообследование, мы верифицируем диагноз и уже проводим лечение вот этих выявленных заболеваний. Ну и третий этап. Выявили, не выявили, лечим, не помогло, уже проводится эмпирическое лечение так называемого идиопатического кашля. Потому что, к сожалению, часто, по некоторым данным, даже более половины случаев хронического кашля мы не можем определить причину. Значит, когда мы собираем анамнез больного с кашлем, я уже говорила, что важно определить, когда начался кашель, его длительность, его характеристика, что из себя представляет мокроз, слизистая, гнойная, слизисто-гнойная, примесь крови очень важно. Ну и имеются ли какие-то сопутствующие симптомы типа одышки, боли в грудной клетке. А с чем связано возникновение кашля? Это выход на улицу, это какие-то запахи, которые провоцируют. И, кстати, мы с вами помним, что когда пациент выходит на улицу, останавливается, у него какой-то приступ холодного кашля спровоцированный холодным воздухом, это может быть не только проявление заболевания легких, ну, например, та же самая бронхиальная астма холодовая, но это и может быть эквивалент стенокардии. И пациент выходит на улицу, вот этот кашель, надо постоять и пройти. Он проходит, и пациент начинает идти. Значит, анамнез, я уже говорила, что с упором на респираторные инфекции, но важно выявить еще какие симптомы.
наличие каких-то симптомов заболевания верхних лор-органов, дыхательных путей, ознобы, потливость ночью, снижение массы тела, наличие изжоги, нарушение глотания, поперхивание во время еды. Вот изжога это ночью, изжога в горизонтальном положении очень характерная для ГЭРБ. Но, к сожалению, это бывает далеко не всегда. И вот иногда главным симптомом ГЭРБ является именно кашель. Ну, аллергоанамнез важен, лекарственный анамнез. Ну, и вот обратите внимание, риск грибковой и паразитарных инфекций. Вот их достаточно трудно диагностировать. И опять же, вот я все время буду обращаться к ковиду, но вот когда сейчас пациенты лечатся в стационарах, лечатся амбулаторно по поводу коронавирусной инфекции, все-таки им в большом проценте случаев назначаются антимикробные препараты. Иногда по показаниям, иногда, к сожалению, без. И сейчас на фоне вот этого иммуносупрессии, которая наблюдается у этих больных вследствие коронавирусной инфекции, вследствие применения препаратов, которые обладают иммуносупрессорным эффектом, и плюс антибиотики, на этом фоне, конечно, резко возрастает риск грибковых и паразитарных инфекций. И, кстати, именно поэтому в 12-х методических рекомендациях расширен раздел о показаниях и применении противогрибковых препаратов. Как мы обследуем больного с кашлем? Еще раз буду немножко повторяться. Да? Выявляем наличие одышки, наличие лихорадки. У пациента наряду с нарастанием дыхательной недостаточности появилась прогрессирующая потеря веса, массы тела, появился вот этот синдром малых признаков, вялость. Это очень важно, это красные флаги. Осмотр полости носа. Цвет, наличие слизи, цвет ее, вязкость. Осмотр горла, наличие выделений и вот эти такие, как это вязкое содержимое, которое стекает по задней стенке. Инородное тело в ушах, это для детей очень актуально. Да? Опухоли, признаки инфекции, все это мы должны постараться выделить. Наличие лимфоаденопатии периферической, очень важно. Функция внешнего дыхания, да? Изменения при физикальном осмотре. Все это мы должны выявить. Когда кашель затяжной, уже надо проводить дополнительные методы исследования. Это рентгенография, но вообще-то лучше проводить компьютерную томографию легких. Она дает более важные и на более ранних этапах изменения легочной ткани и бронхов. Мы должны с вами помнить, что у пациентов пожилого возраста, у ослабленных пациентов с иммуносупрессией, классическая клиническая картина вот той же самой пневмонии может не быть. И у этих больных, если есть какие-то проявления воспаления, мы должны более рано обращаться вот к проведению рентгенологического или компьютерной томографии легких. По показаниям определяется цереактивный белок, прокальцитонин, проводится бронхоскопия, торакоскопия. Ну, исследование функции легких, когда кашель вот этот хронический, или подострый, более 3 недель, конечно, нужно обследовать и проводить определение функции внешнего дыхания. Итак, какие мы можем выделить красные флаги? Вот при остром кашле. Сохраняющаяся лихорадка, ощущение затрудненного дыхания, боли в грудной клетке, гнойная мокрота. Это показания вот это для каких-то неотложных мероприятий и, может быть, даже госпитализации больного. Сюда же относятся появление и быстрое прогрессирование одышки, кровохарканье, быстрое прогрессирование потери веса. И факторы пациенты группы риска развития туберкулеза или ВИЧ-инфекции. Вот здесь тоже при острый кашель это, в общем-то, красный флаг. Хронический кашель. То же самое. Кровохарканье, дефицит массы тела быстро нарастающий,
синдром малых признаков, отсутствие какого-либо эффекта от лечения, риски онкозаболеваний, иммуносупрессии, первичный или вторичный иммунодефицит, туберкулез. И одышка, удушье, появление дистанционных хрипов, обильное отхождение гнойной мокроты. А это когда бывает? Когда дренируется какой-то абсцесс. Да? Пациент поворачивает в определенное положение, и начинается отхождение мокроты, гнойной полным ртом. Осиплость голоса появляется, отеки появляются, боли, приступы болей в грудной клетке, лихорадка та же. Это все показания для того, чтобы обратили внимание на больного или амбулаторно, если нет, как бы врач не считает нужным госпитализировать больного, но тогда нужно обследовать этого пациента очень быстро, амбулаторно как-то ему помочь. Или, опять же, стоит вопрос о госпитализации. При кашле мы уже говорили, что может резко повыситься внутригрудное давление, и что если это где-то до 40, то кашель не очень даже эффективен. Но может быть повышение внутригрудного давления, видите, даже до 300 мм ртутного столба. И при этом скорость экспираторного потока на выдохе достигает вообще 85% от скорости звука. Какие-то там вообще такие космические цифры. И, видите, во время сильных кашлевых толчков генерируется до 25 джоулей энергии. И, конечно, могут быть осложнения. И какие осложнения кашля? Респираторные. Это кровохарканье может быть. Особенно если пациенты пожилые люди, если они пациенты, получающие антикоагулянты, или больные с синдромом дисплазии соединительной ткани. Пневмоторакс, вот такое быстрое и массивное нарастание внутригрудного давления может приводить к пневмотораксу. Развитию подкожной эмфиземы, могут быть даже переломы ребер при приступообразном тяжелом кашле. Дисфонии может быть. Неврологические, синкопальные состояния, головная боль, головокружение, опять же, если это сильные приступы кашля. Кардиоваскулярные. Разрыв субконъюнктивальных, назальных, анальных вен даже может быть с развитием гематом. Это редкое осложнение. Могут появляться брадии или тахиаритмия. Может развиваться гипотония. И смещение внутрисосудистых катетеров. Могут развиваться миалгии, формирование диафрагмальных, увеличение паховых грыж, может быть рвота, особенно при сильном приступе кашля. Урогенитальные, недержание мочи, могут появляться петехии. Психосоциальные. Кашель, он очень затрудняет жизнь пациентов, ухудшает качество жизни. Люди боятся кашлять, снижается физическая и интеллектуальная активность. Нарушаются какие-то социальные связи даже у людей. Утомление, ночной кашель – это нарушение сна, психоэмоциональная лабильность. Иногда людям вообще даже требуется обращение к психиатру. Есть такое понятие, как беталепсия, кашлевой такой обморочный синдром. Он был описан еще в 1879 году. И это появление ишемии головного мозга, опять же, связанное с резким увеличением внутримозгового давления во время экспираторной фазы кашля и уменьшение минутного объема сердца. При этом происходит стимуляция рецепторной системы блуждающего нерва, других барорецепторов, каротидного синуса. И развивается гипоксия и нарушение кислотно-щелочного состояния, потому что нарушается альвеолярная вентиляция, гемодинамика малого круга кровообращения. И все это может реализоваться развитием обморока. После приступа кашля развивается кратковременная потеря сознания. Как правило, это несколько секунд, но может быть и 2-3 минуты. Иногда даже наблюдаются такие судорожные подтягивания, развивается цианоз. Какое лечение? Лечение основного заболевания, которое вызывает кашель, и противокашлевые препараты. Но при этом, естественно, проводится обследование для исключения каких-то причин развития обморока. Да? С вами уже была встреча нашей коллеги, которая была связана с нарушением сознания, и там тоже, по-видимому, обсуждали вопросы дифференциальной диагностики обморока. Лечение кашля.
не медикаментозная терапия. И очень важно вот это снижение психоэмоциональной нагрузки. Рекомендуется консультация психолога, иногда, я уже говорю, психиатра. Очень важное значение имеют дозированные физические нагрузки, лечебная гимнастика, дыхательная гимнастика. Должна быть полноценная сбалансированная диета с достаточным количеством жидкости. Ну и, естественно, исключение провоцирующих факторов. Когда говорят о фармакотерапии кашля, выделяется этиологический патогенетический подход, когда устраняется сама причина кашля, то есть основное заболевание, и ослабляют действие факторов, которые провоцируют кашель. Ну, примером могут явиться антибактериальная терапия при пневмонии, каком-то инфекционном обострении того же самого Хоббл, бронхолитики при бронхиальной астме. И вот когда устраняются эти факторы, кашель уменьшается или проходит. Но я уже говорила, что более 50% случаев хронического кашля мы не можем выявить причину, или наша вот эта этиологическая патогенетическая терапия недостаточна. И тогда стоит вопрос о необходимости снизить частоту развития кашля, его интенсивность, обеспечить адекватную дренажную функцию бронхов, ну и, естественно, повысить качество жизни пациента. Мы выделяем противокашлевые препараты, цель которых – подавление кашля, непродуктивного. Да? Мы используем эти препараты после хирургических вмешательств, при пневмотораксе, при некоторых инфекционных заболениях, коклюш. Кстати, мы с вами помним, что это заболевание – это не только привилегия детей, но мы сейчас встречаемся с этой болезнью и у пациентов взрослых. Не надо про это забывать. Когда мучительный кашель изнуряющий больного развивается, это может быть при онкологических заболеваниях, после бронхоскопии или при проведении бронхоскопии. Ну и вот я уже говорила об онкологических пациентах, это в рамках паллиативной помощи. Мы выделяем центрального и периферического действия противокашлевые препараты. Центрального действия – это морфий, кодеин, их производные. Это лекарства, которые действуют на кашлевой рефлекс, то есть они подавляют кашлевой центр в продолговатом мозге, влияют на центральную нервную систему. При этом риск угнетения дыхательного центра и уменьшения дыхательного объема. Ну и наркотической зависимости. Поэтому, конечно, это препараты не первого ряда, как правило, это онкологические пациенты. А вот периферического действия – это бутамират, глауцин, оксиладин. Это препараты, которые действуют уже на афферентные пути. Они ослабляют стимуляцию центральной нервной системы и изменяют образование и вязкость секрета, мокроты. И, кроме того, они могут расслаблять гладкую мускулатуру бронхов при бронхоспазме. И могут влиять на эфферентные пути, увеличивают подвижность секрета, увеличивают эффективность кашлевого механизма. Они обладают значительно меньшим риском развития побочных эффектов. И очень важно, что они не угнетают дыхательный центр. При этом мы с вами должны помнить, что не следует одновременно принимать муколитики и противокашлевые препараты. Вот иногда встречаются с такой картиной. Назначается какой-то муколитик и одновременно назначается противокашлевой препарат. То есть, с одной стороны, мы стимулируем отхождение мокроты, а с другой стороны, мы подавляем кашель, который призван эту мокроту вывести. Поэтому это неправильно. И наличие продуктивного кашля – это тоже противопоказание к назначению вот этих противокашлевых препаратов. Опять же, наша задача сделать так, чтобы адекватно дренировались бронхи у пациента. А назначение противокашлевых препаратов мокрота не отходит. Местные анестетики тоже могут обладать противокашлевым эффектом. И они используются для анестезии при проведении бронхоскопических исследований не только как анестетик, но и с целью подавления кашля при проведении этих диагностических вмешательств. При заболеваниях лор органов
используют местные средства, которые содержат ментол. Они тоже обладают слабым местом анестезирующим действием и блокируют кашлевые рецепторы. Используют смягчающие, увлажняющие средства, которые уменьшают раздражение слизистой оболочки ротоглотки и, опять же, снижают интенсивность кашля и улучшают отхождение мокроты. Дальше есть такая группа мукоактивные препараты. Это муколитические и мукокинетические средства. Муколитические. Они действуют в просвете бронхов, они действуют на дисульфидные связи полисахаридов, разрывают их, и мокрота становится более жидкой и, опять же, лучше отходит. И они влияют так, регулируют на образование бронхиального секрета. Одни из самых известных препаратов этой группы – ацетилцистеин, который очень широко применяется в клинической практике в самых разных формах, эрдостеин, и муколитики, которые нормализуют внутриклеточное вот это образование секрета, обладают таким регулирующим эффектом. Это карбоцистеин, это амброксол, бромгексин. И отхаркивающие средства. Это рефлекторное действие прямого, практически это местные регидратанты, секретолитики, и действуют непосредственно на бронхиальные железы. Это препараты, прежде всего, растительного происхождения, но и раствор их, физраствор, раствор натрия гидрокарбоната. Это иодид калия, терпингидрат, гвайфеназин, который достаточно широко сейчас используется. Это вот все муколитические отхаркивающие препараты. Они могут тоже рефлекторно раздражают слизистую оболочку желудочно-кишечного тракта, стимулируют рвотный центр продолговатого мозга. Это повышает активность бронхиальных желез и усиливает сокращение мышц бронхов. Но с этим связан и побочный эффект этих препаратов. Они вызывают появление тошноты, рвоты и могут даже обострять бронхообструкцию. Мы уже говорили, что муколитики, мукорегуляторы влияют на продукцию и свойства мокроты. Они усиливают, улучшают отхождение мокроты, и поэтому используются при лечении продуктивного кашля, как острого, так и хронического, при заболеваниях органов дыхания, которые сопровождаются выделением слизистого и слизисто-гнойного секрета. Это пневмония, это обострение хобла, это муковисцидоз. И когда улучшается отхождение мокроты, уменьшается степень выраженности бронхообструкции, а восстановление нормальной дренажной функции бронхов – это снижение рецидива бронхолегочной инфекции и, соответственно, частоты обострения хобла. Я уже говорила, что одним из самых широко распространенных этих препаратов этой группы является ацетилцистеин. Вот у него в структуре есть вот эти сульфигидрильные группы, которые позволяют ему нарушать вот эти дисульфидные связи кислых мулькополисахаридов мокроты, уменьшать вязкость бронхиальной слизи, стимулировать мукозные клетки. Секрет, который продуцирует мукозные клетки, он способен лизировать вот этот фибрин, и кровяные сгустки. Кроме того, важно, что под влиянием ацетилцистеина возрастает синтез глутатиона, а это детоксикационное действие. Ну и очень важно, это все время обсуждается, это антиоксидантный эффект и противовоспалительный эффект ацетилцистеина. Можно предложить такой алгоритм фармакотерапии кашля. Первая ступень – это все-таки постараться этиотропную терапию как-то провести. Благодарная задача этиотропной терапии – это инфекционные заболевания. Да? Бактериальная инфекция – это антимикробная терапия. Бронхолитики при бронхиальной астме и хроническом обструктивном бронхите хобл. Естественно, лечение каких-то хронических инфекций, туберкулеза легких, лечение, если возможно, адекватное онкологических, гематологических заболеваний. Если кашель обусловлен заболеваниями сердца, то это лечение сердечной недостаточности, лечение заболеваний желудочно-кишечного тракта,
купирование аллергических реакций, ну и коррекция медикаментозной терапии. То есть как бы приложений теотропной терапии много, и если нам и больному повезет, и мы определили правильно причину кашля, то эта этиотропная терапия будет актуальна. В любом случае, мы должны еще проводить немедикаментозную терапию. Я просто повторюсь, это исключение факторов риска и провоцирующих факторов. Очень важное значение имеет исключение курения, прекращение курения, потому что табачный дым – это провокация и стимуляция кашлевых рецепторов, дозированные физические нагрузки, лечебная физкультура имеет большое значение. Медикаментозная терапия, сухой кашель. Еще раз, подавление кашля после хирургических вмешательств, онкологические больные, изнуряющий кашель. И здесь используются противокашлевые препараты. Продуктивный кашель – облегчение отхождения мокроты. Это мукокинетики, это муколитические препараты. При бронхообструкции мы добавляем бета-2 агонисты. Ну, можно применять вот дополнительное место лекарственные средства, содержащие ментол, смягчающие, увлажняющие средства. Это, как правило, препараты без рецептурного отпуска. Буквально несколько слов. Кашель при COVID-19. Большая часть этих пациентов предъявляют жалобы на кашель, и прежде всего это сухой кашель. Он обусловлен механическим раздражением С-волокон, и при этом отсутствует прямое повреждающее вирусное действие и нет секреции слизи. Вот у большинства больных с COVID-19 мокрота не отходит. И поэтому назначение муколитических препаратов нужно далеко не всем пациентам. А вот если началось отхождение мокроты, эта мокрота приобретает гнойный характер, вот тогда назначаются муколитики, но это уже показания для решения вопроса о назначении антимикробных препаратов. При этом кашель может быть очень выражен и осложняться развитием пневмоторакса. И вот здесь наши отечественные эксперты международные, рекомендуют применение симптоматического лечения, в частности, противокашлевые препараты. Ботамират, леводропропизин, рингалин и даже их комбинацию. При этом не рекомендуется назначение кадеинсодержащих препаратов. Я повторяю, потому что они могут подавлять дыхательный центр, угнетать его активность, а у пациентов с ковидом имеется нарушение газообмена и, может быть, вообще противокашлевые препараты, содержащие наркотические средства, могут спровоцировать развитие тяжелой дыхательной недостаточности. Несколько слов еще об одном синдроме. Это синдром постназального затека. Я уже говорила, что он встречается довольно часто. Вот по некоторым литературным данным, это даже более половины больных, которые страдают хроническим кашлем. Как правило, при этом какая особенность пациента, какие это клиническая ситуация? Это наличие воспалительного процесса в верхних дыхательных путях. Это носоглотка, синуситы, риниты хронические. И при этом, еще раз повторю, это содержимое полости носа стекает по задней стенке в гортанную часть глотки, стимулирует эти афферентные части дуги кашлевого рефлекса, и появляется кашель. При этом иногда может быть тоже такой идиопатический постназальный затек, причина синдрома не установлена. И вторичный, когда мы знаем наличие какой-то хронической лор-патологии. Нарушается работа экзокринных желез, которые продуцируют слизь, и образуется большое количество этой слизи, которая и вызывает кашель. Причины постназального затека. Это аллергические риниты и неаллергические риниты. Это синуситы, полипозные риносинуситы. Большое значение имеет наличие каких-то анатомических аномалий, опять же курение. У взрослых часто атрофический ринит. У детей
Это мукоцеллярная дисфункция, это анатомические, опять же, аномалии полустеноза, это полипозный полипы, полипозный риносинусит, это ГЭРБ у детей тоже бывает, ну, аллергический ринит, аденоиды. Я уже говорила о важности анатомических нарушений, гастрофарингеальный рефлюкс, дивертикулез, дивертикула пищевода, курение, какие-то химические и вредности, это может быть даже и профвредности, работа с химикатами и повышенная сухость воздуха. Клиническая картина. Ощущение вот этого стекающего постоянного секрета на задней части глотки. При этом утром пациенты просыпаются вот с этим неприятным ощущением, и пока они не откашлятся, это не пройдет, и кашель будет продолжаться, пока не выделится какое-то небольшое количество такой вязкой неприятной слизи. Когда осматривает врач этих пациентов, можно увидеть вот это отделяемое, которое находится на задней стенке глотки, и при этом каких-то аскультативных признаков заболевания легких нету. Когда мы думаем о том, что есть какой-то хронический синусит, полипы, лучше сделать КТ пазух. И тогда мы это все будем видеть, вот эти признаки утолщения слизистой, наличие какой-то жидкости, вот эти проявления хронического воспаления. Какие-то дифференциальные диагностическое значение вот этих дополнительных методов, тот же самый общий анализ крови, нет, но мы можем выявить, вот когда какие-то изменения, связанные с инфекционным процессом, когда есть вот эти инфекционные обострения. Иногда удается выявить гиперэозинофилию при наличии аллергического ринита. Значит, лечение – это терапия заболеваний лор-органов. Если имеются вот какие-то анатомические нарушения, типа искривления носовой перегородки, гипертрофия носоглоточной миндалины, кисты, то показано хирургическое лечение. Ну и исключение этиологических факторов, которые могут быть связаны с этим заболеванием, это курение, злоупотребление алкоголем, какие-то профессиональные вредности, ну вот остальные хронические заболевания. Если речь идет о хроническом неаллергическом рините. И вот тут интересно. Рекомендовано применение антигистаминных препаратов первого поколения, а при этом не столько их антиаллергическое действие здесь, а как их антихолинергическое свойство работает. А они, антигистаминные препараты первого поколения, у них сильно выражены вот эти как раз антихолинергическое действие. А новые антигистаминные препараты, которые в малой степени обладают антихолинергическим эффектом, и мы все время говорим, что в этом их преимущество, меньше побочных эффектов, вот при неаллергическом рините их эффективность значительно ниже. Противоотечные средства. Это местные или системные деконгестанты. При этом мы с вами должны помнить, что регулярное и длительное применение этих лекарственных средств может вести к развитию медикаментозного ринита. И поэтому их не рекомендуется принимать более 5 дней. А если препараты короткого действия, которые мы там 3 раза, 4 раза даже в день пациенты используют, то вообще 3 дня. И системный деконгестант – это мезотон. Есть лекарственные препараты, которые его содержат, и он обладает сосудосуживающим действием, и уменьшается отек слизистой носа. Это, пожалуй, единственное безопасное системного действия деконгестанта. А вот когда аллергический ринит, то здесь уже применяются антигистаминные препараты 2-3 поколения, которые вот этим антихолинергическим эффектом почти не обладают. И интраназально кортикостероиды используются.
Ну и еще раз хочу сказать, что и при аллергическом рините используют в остром периоде сосудосуживающие капли для облегчения носового дыхания, но мы должны помнить, что их применение больше 3-5 дней может сопровождаться развитием медикаментозного ринита. А это значит, второй эпизод нарастает вот это насморк, усиливается на фоне применения препаратов сосудосуживающего действия. Дополнительным свойством обладает положительным лечебным, обладают вот эти назальные аэрозоли, которые содержат изотонический раствор морской воды. Здесь мы можем их использовать часто. Еще раз повторяю, что в этой ситуации используются интраназальные кортикостероиды. Ну, и может использоваться фитотерапия. Собственно говоря, используется вот этот препарат синопред, который содержит экстракты травяные. Вот он, может быть, из всех фитопрепаратов он наиболее хорошо изучен. И вот рекомендации по лечению кашля у взрослых. Это методические рекомендации, которые были изданы в этом году департаментом Министерства здравоохранения Москвы, да, вот московским департаментом. И в зависимости от вида кашля. Вот кашель и аллергический ринит. То, о чем я говорила. Но сила рекомендаций слабая. Да? Вот текущие рекомендации по ведению ринита, топические назальные кортикостероиды, антигистаминные препараты. Может даже проводиться вот эта терапия аллергенами для уменьшения аллергических реакций. Но, повторяю, сила рекомендаций слабая. Это значит, что решаем, конечно, мы все равно с пациентом, и пациенты идут на все эти лечения, но эффективность не очень значительная. При кашле хроническом неаллергическом риносинусите, вот то опять мы говорили, это согласно текущим рекомендациям по лечению хронического риносинусита, топические назальные кортикостероиды, неспецифическая терапия при инфекционных обострениях, антибиотики. И опять это слабая сила рекомендаций. Кашель и дисфункция голосовых связок. Вот лечение сопутствующих состояний, которые могут этим сопровождаться. Это бронхиальная астма, риносинусит, ГЭРБ, отмена лекарственных препаратов. А вот применение логопедических техник, которые уменьшают смыкание голосовой щели на вдохе и определяют реакцию на провоцирующие факторы. Вот это сильная рекомендация, то есть это помогает большей части больных, когда имеется кашель и дисфункция голосовых связок. Мы не говорили про обструктивное апноэ. Это тоже частая причина кашля, но у нас в прошлом году был клинический разбор, который пациента с избыточным весом, и там обсуждался вопрос обструктивного апноэ. И здесь применение инструментов механических, которые создают постоянное положительное давление в дыхательных путях, значительно уменьшает кашель. Это сильная рекомендация. Кашель и бронхиальная астма – это лечение бронхиальной астмы в рамках рекомендаций, это обучение, это самопомощь, это применение бронходилататоров ингаляционных длительного действия, ингаляционных кортикостероидов. И это помогает значительно пациентам, это сильная рекомендация, в том числе и при кашлевом варианте бронхиальной астмы. Кашель, эозинофильный бронхит, есть и такая разновидность, это кортикостероиды используются. Ну, кашель и бронхит, кашель, который связан с бронхолегочной инфекцией, это антибиотикотерапия, но вот длительность по рекомендациям от 2 до 6 дней. Это, как правило, и местного действия антибактериальные препараты, и системные. И, конечно, когда более 2 недель требуется, я прошу прощения, я сказала дней, от 2 до 6 недель. Когда требуется антибиотикотерапия более 2 недель, это требует определенного обсуждения и показаний для такой длительной антибиотикотерапии. Ну и мой последний слайд – это кашель и ГЭРБ. И здесь эмпирическая терапия проводится ингибиторами протонной помпы в высокой дозе. Причем лучше использовать 2-е, 3-е поколение. И когда неспецифический рефрактерный кашель, вот здесь тоже достаточно сложно к этим пациентам подходить. Это
пациенты с синдромом тревоги и требуется лечение. Это устранение любых факторов, которые обостряют кашель, эмпирическая терапия кортикостероидами ингаляционными и, опять же, применение логопедической техники. А вот использование противокашлевых препаратов, на которые иногда идут и пациенты, и врачи, потому что очень может снижаться качество жизни вследствие вот этого кашля неспецифического. Но здесь нет каких-то данных о степени силы этих рекомендаций. Это все, что я хотела вам сказать, глубоко уважаемые коллеги. Спасибо большое за внимание. До свидания.